Часто говорят, что между близнецами существует прочная невидимая связь, которую ученые всего мира никак не могут объяснить. Одни эксперты считают, что это лишь вымысел, однако случай, произошедший в 2020 году, служит лучшим подтверждением того, что чудеса случаются. Сегодня вы услышите историю двух очаровательных близнецов Эрика и Кевина. Когда Ханна и ее супруг узнали, что у них будут близнецы, то счастью супругов не было предела. Вот только у судьбы были на них свои планы. В октябре, задолго до назначенного срока родов, у 29-летней женщины начались преждевременные схватки. Это была лишь 25-я неделя беременности, а муж, не теряя ни секунды драгоценного времени, отвез супругу в больницу. Врачи сразу поняли, что преждевременные роды неизбежны, и направили женщину в операционную. Вскоре из ее утробы появились на свет два крохотных мальчика. Эрик весил 900 грамм, а Кевин всего 700. Врачи пообещали сделать все возможное, чтобы спасти обоих малышей. В то время как Эрик быстро набирал вес и догнал нужные показатели всего за месяц, Кевин оставался слабым и болезненным, а врачи все больше сомневались, что он сможет выжить. Эрика выписали из больницы, в то время как Кевин уже 2 месяца находился в отделении реанимации в инкубаторе, так как он не мог самостоятельно дышать. Несмотря на хмурые лица врачей, Ханна с супругом не теряли надежды. У пары помимо близнецов уже было двое старших детей, и они жили в 50 километрах от больницы. Тем не менее Ханна старалась находиться с совсем слабеньким Кевином как можно чаще. Однажды Ханна, как обычно, приехала в отделение для новорожденных, где медсестра, опустив глаза, попросила ее срочно пройти в кабинет главного врача. Доктор не стал лукавить и предупредил женщину, что с каждым днем шансы Кевина на выживание стремительно уменьшаются, из-за чего посетительница чуть не упала в обморок. Главврач также посоветовал семье попрощаться с малышом, так как его крохотное сердечко могло остановиться в любой момент. Убитые горем родители не могли сдержать слез, понимая, что теперь все в руках судьбы. На следующий день супруги привезли с собой Эрика, чтобы тот смог попрощаться с младшим братом. Здорового мальчика поместили в инкубатор к брату, чтобы тот смог почувствовать его рядом, скорее всего, в последний раз. Неожиданно для всех Эрик повернулся к младшему брату и нежно обнял его своей маленькой ручкой. Дети провели рядом всего 5 минут, но этого хватило, чтобы произошло маленькое чудо. Буквально через несколько часов состояние Кевина начало стабилизироваться, что даже позволило врачам снизить количество подаваемого в его легкие кислорода. Когда на следующий день супругам позвонил доктор и сказал, что состояние Кевина снова начало ухудшаться, те уже знали, что делать. Добравшись до больницы, родители сразу же поместили Эрика рядом с младшим братом и, как в прошлый раз, его показатели вскоре нормализовались. Конечно, никто не мог с уверенностью сказать, что это произошло благодаря Эрику, однако родители близнецов были абсолютно в этом уверены. Врачи лишь пожимали плечами и констатировали улучшение Кевина, которому уже через 5 дней таких визитов отключили аппарат искусственной вентиляции легких, и он смог дышать самостоятельно. Близость с близнецом помогла малышу полностью восстановиться, и через несколько недель счастливые родители забрали его домой. А в октябре 2021 года близнецы отпраздновали свой первый день рождения. Британские ученые по результатам многочисленных наблюдений пришли к выводу, что для наилучшего самочувствия близнецам нужно находиться вместе как можно чаще. Научных подтверждений этому нет, но на примере Эрика и Кевина прекрасно видно, что связь между близнецами существует, и она очень сильная. Ученым еще предстоит разгадать эту великую тайну, а близнецы тем временем растут и крепнут на радость своим родителям.